Всем привет. Пока. Вот и потом Она тоже есть. там будет тарзанка. Мы, короче, будем лазить. Я уже была. Мне уже, по идее, Партия, должен на да. третий уровень идти. Короче. Ну, из-за вот этого чудища, вот этого Да блин, я могу пойти, ты что офигела? Да я могу. Что ты ни черта не можешь? Вообще-то я могу. Я снимаю, я кажется, не... Короче, вот. Мы будем на втором уровне. А дальше будет... Дальше будет влог, уже то, как мы будем лазить. Помаши! Меня тебя вон тот мужик называет. Очень страшно.